Вітаю! Сьогодні ми продовжуємо подорож у Чорнобильську зону відчуження. У попередніх відео я показав вам, як потрапив на територію зони: зустріч зі сталкерами, Дугу, Волхів, п'ятий енергоблок та ставок охолоджувач. також річку Прип'ять і шлях до атмосферного села Зимовище. Сьогодні відео повністю присвячене цьому селу. Після переходу від річки Прип'ять по суворі Чорнобильській спеці, я був ніяким. На додачу вперше за весь похід у мене було трохи екшену. Будучи максимально втомленим, я тоді ще встиг побігати від атомних електричок. Останні сили покинули мене у зимовищі, тому я вже не зважав на місце привалу і сидів у доволі брудному місці. Правда, трішки згодом я зрозумів, що зробив привал у дуже поганому місці і відправився шукати будиночок. Зимовище це покинуте село на лівому березі річки Прип'ять. Воно розташоване всього у 6 кілометрах від реактора. Це село було центром сільської ради на лівому березі річки Прип'ять. Напередодні аварії на Чорнобильській Аес зимовище налічувало 622 мешканця. Що для села є доволі великою кількістю після аварії, село відселили 5 травня, а роботи по ліквідації тут, скоріше за все, не проводились це видно по надзвичайно високому гамма випромінюванню у ґрунті. Всередині будинків збереглось багато особистих речей жителів і випромінюють вони насправді доволі високий фон. До 5 травня 86 го мешканцям розповідали, що це не страшна аварія, тому вони далі продовжували жити своїм життям, не підозрюючи, що все довкола заражено. У наш час село сильно заросло та місцями зруйноване. Иду уже совсем не какущий. Как говорил Мша в свое время, чувствую каждый микронный камушек этой дороги. Каждый изгиб, каждую извилиную неровность. Абсолютно все чувствую на своих ногах. Вот село потихоньку себя показывает. Тут, кстати, есть какая-то сталкерская хата. хотелось бы попробовать зайти заглянуть. Но мне кажется, что меня сегодня здесь поймают, если я здесь буду ночевать. Друзья, но ну я абсолютно не ошибся. Это сталкерская хата, селезановыща. Кстати, довольно таки такая уютная. Единственное, что смущает, это выбитое окно. То есть здесь ночевать уже нельзя. Нашел в этой, в этом доме тетрадь для самостоятельной работы из природоведения. Второй класс. Есть открытка с Новым Годом. Почта Советского Союза. Дорогие. Очень тяжело читается, кстати. Дорогие. Люда. Оля и... Таня. В общем, тяжело читается. Не смогу, ребят, прочитать. Что удивляет, здесь сохранились шторы. А для левого берега это типичная картина, но для правого шторы большая редкость. Вот, кстати, посуда. Посуда разного рода. Чемоданы, клетчики, тарелки. Ну а печь, к сожалению, не сохранилась, так как здесь протекает крыша. Вот такой вот он левый берег. Я сейчас отправляюсь на поиски другого дома, более целого, возможно, с меньшей сохранностью, меньшим комфортом. Но чтобы там не было комаров, я был точно уверен, что меня там не поймают. Просто посмотрите, какой дом с остекленным чердаком. Это просто что-то с чем-то. Нашел второстепенную улицу села сейчас двигаюсь собственно по ней то есть то была можно так сказать главная дорога которая связывает населенные пункты между собой а это конкретно улица от села сейчас тут метров от села 600 надо пройти и начнется полноценная улица из домов вот так вот по правую и по левую сторону то есть я думаю там будет из чего выбирать. Кстати, вот уже и один из домов появляется в поле. Единственное, что смущает, но не останавливает в этом одиночестве, наверное, дикие звери. Левый берег это все-таки территория более опасна в этом плане. Сейчас объясню почему. Дело в том, что с Республики Беларусь на нашу территорию приходят разного рода волки, кабаны, медведи и другие дикие представители, другие представители флоры и фауны. И отсюда они не могут пересечь реку Припять, чтобы попасть на правый берег зоны отчуждения. То есть они остаются в этих селах. Где-то тут блуждают. Поэтому немного стримает. Такая вот обстановка в полном одиночестве. Но опять же не останавливает. Волков боятся в лес не ходить. Вот встреча с медведем будет уже намного хуже. Что самое интересное, здесь в селах даже заборы сохранились. Частично пускай, но сохранились. Это круто. Это, если честно, круто. А вот тут вот еще один дом, правда, с выпотрошенными окнами. То есть здесь мне остановку делать нельзя. Ну вот посмотрите, даже забор сохранился тоже. Я так понимаю, что село это усиленно, либо не усиленно патрулируется, хоть здесь и упало дерево и машины не имеют возможности сюда подъехать здесь вот так вот это все дело здесь протоптано я бы предпочел остановиться в более дальних домах которые отдалены от той дороги и следовательно патруль может случайно пропустить мой домик не зайти туда и мне будет как-то поспокойнее. Просто реально заметил, что каждая тропа тут вытоптана каждому домику. Кстати, вот тут вот дом более-менее с целыми окнами. По крайней мере, в одной комнате. Я бы сейчас хотел даже заглянуть, посмотреть. Ой, насколько я понимаю, сделать это будет очень трудно. Ладно, тогда пропущу, пожалуй, этот дом. Пойду чуть дальше. Осталось бы узнать, где тут вход. Насколько я понимаю, где-то тут. Оставил, блин, за собой такую притоптанную тропу. Но уже ничего не поделать. Да, совершенно верно. С вот этой вот стороны веранда. За три десятка лет вход в дом превратился в джунгли. И насколько я понимаю, веранда протекает очень даже сильно. Тут чердак в очень аварийном состоянии. Вот эта комната, кстати, более-менее, но есть проблема с полом. А вот тут вот, кстати, вполне отлично. Это тоже, наверное, сталкерская хата, и сегодня здесь я заночую. Единственное, что нету дверей. Двери и окна выбиты в некоторых моментах. Ну да ладно, в принципе, обустроюсь. Есть тетрадки. И разного рода книжечки. Друзья, кстати, радиационная разведка территории, на которой сегодня я буду ночевать. Я пока выбрался на разведку в поисках еще одного дома. Возможно, более-менее лучшего. Кажись, я таки что-то интересное нашел. Очень сложно передвигаться, если честно. О, а да тут почти везде целые окна. Опять же, привычная картина левого берега. Шторки. Ого! Ну, наверное, это как раз то, что мне нужно. Единственное, что надо придумать. Как отморовать эту дверь от комаров? Я уже, кстати, имею кое-что на примете. Вы знаете, дом очень отличный, но есть один минус. Здесь повышенный радиационный фон. Если честно, даже не знаю, где лучше ночевать здесь, где 100 микроэнген на матрасе, или же там, где 40. Наверное, я все-таки пойду в ту сторону. О боже. Здесь в абсолютно каждом доме примерно вот такой вот фон. Смотрите, здесь, скорее всего, жил самосел, и во время аварии он был в этой куртке. Я уж было дело решил на дозиметр, но оказывается здесь абсолютно каждый дом имеет 60 микроэнген фон. А тут реально надо ходить аккуратно, потому что есть очень большой риск поймать частицу. Кстати, домик-то хороший, красивый, уютный, я бы даже так сказал. Но вот этот вот фон все абсолютно перебивает. Кстати, календарик за 86 год. Из интересного, что меня заинтересовало, вот эта вот стенка, посмотри, как она хорошо сохранилась. Единственное, что фон, я думаю, вы видите сами. Насколько я понимаю, здесь либо жил самосел, либо уже после него сюда приходили мародеры. Хотелось бы сказать, абсолютно каждая одежда здесь фонит. кстати, посмотрите, как сделан за вас на чердак. Типа вот так вот по ярусам. И я вот хочу подняться, посмотреть, есть ли тут какой-нибудь схрон от сталкеров. Эх, хороший, уютный, красивый домик. Жалко, что он заражен. Сегодня ночью я бы его использовал на ночевку, но, к сожалению, к сожалению. Сохранность в этих селах реально хорошая. Но вот проблема в том, что вот фон все перебивает малину. Картина маслом идет очень криво. Хотелось бы еще показать вам местные ангары. Кстати, вот давайте ради интереса выйдем чисто на улицу. Вот это вот уже на улице такой вот фон. Это сельский туалет, что-то типа ангара. Так вот этот домик выглядит. И что бы хотелось сказать, излучение здесь проникает абсолютно из любой точки улицы. В этом селе все заражено гамма-излучением. Это блин паршиво. Если я сниму сейчас крышку, то на улочке, особенно на почве. Провенить руста на В общем, очень неприятный фон, но села приятные. сельский туалет, который простоял здесь три десятка лет. сегодня в планах макароны вместе с консервой. Килька. Это рыба. Ну что, вода потихоньку закипает, и я готовлюсь к готовке макарон. На цьому відео добігає кінця. Я вдячний вам за перегляди, підписки та уподобайки. Біля мікрофону був як завжди мішання. Я бажаю вам удачі та мирного неба. З вами я ненадовго прощаюсь. Всім па-па!